Всем привет! Появился скреш при повороте и на кочках. Сейчас вот продемонстрирую рулевым колесом. Вот, видимо, верхняя шаровая. Сейчас попробуем сюда силиконовую смазку закачать. Через шприц просто проткнем. Сальник вроде целый. О, возможно, нет. Сейчас все попробуем. Вот обычной смазкой, не шприцом, вот такой смазкой. Ну, чтобы не разъедала резину. Закачал в шаровую вот эту резинку. Закачал туда 2 шприца таких. Все, скрип уже исчез. Сейчас покрутим.